Итак, здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео я покажу, как сделать вот такой вот замечательный камин, который я придумал сам. Я нигде его, правда, не видел. В общем, смотрим. Нажимаем на эту кнопку. Вот камин у нас поджегся. Нажимаем на эту, вот он у нас потухся. И в этом видео я еще покажу, как сделать еще один камин, только с небольшим минусом. Так, для этого камина нам понадобится стеклянная панель, но это потом, раздатчик, адский камень, кнопка, редстоун, красный факел и липкий поршень. Строить будем, давайте рядышком мы тут роем яму 2 на 3, в ширину 2, в длину 3. Теперь вот сюда мы ставим наши адские камни, сюда по раздатчику. И теперь берем, я возьму резной песчаник, он больше смотрится, и сделаю просто-навсего вот такую вот арку. Так, и подниму ее еще на один блок. Сюда мы поставим и сюда по кнопке. Сзади бегим, ставим вот тут вот наш резной песчаник или любой блок, и на него красный факел и кусочек редстоуна. Сюда мы ставим обычный любой блок, так, и вот так мы проводим, чтобы у нас оно как бы выплевывало два, это поджигалось. Сейчас мы это проверим. Оп, все правильно. И теперь, чтобы оно у нас тухло, ставим сюда, проводим вот так. И вот так. Этот вы можете строить, как его скажите, этот камин вы можете строить на своем механическом доме, он будет компактный. Вот, и все. Наш механизм готов. Давайте возьмем стеклянную панель и просто украсим это все. Вот. Так как вы видите, он у нас поджегся, он у нас потух. Давайте его включим. Я поставлю, наверное, день, чтобы